Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, я Черепова Ольга Германовна. Скажите, пожалуйста, с чем вы обратились в нашу клинику? С болями в позвоночнике. Так, ну и каких результатов добились? Вы ведь заканчиваете курс лечения, да? Да, вчера были последние процедуры, 2 месяца лечилась, результат хороший, все Так. прошло, болей нет, Замечательно. доктора отличные, специалисты хорошие, все очень устроило. Замечательно, спасибо, мы очень рады за вас. То есть вы, в принципе, будете рекомендовать нас своим знакомым, родственникам? Уже порекомендовала. Порекомендовала. Спасибо вам большое, спасибо, мы очень рады за вас. До свидания, до следующих Всего вам встреч. доброго.